Сегодня я по многочисленным просьбам моих подписчиков буду смотреть Зиппо «Горим». Ну, узнаем, чему горим, почему горим и чем дело кончится. Сразу картинка приличная, не то, что там какие-то развалины. Ты и я плюс-минус, ты мой смысл, идти дальше. Держаться выше, так казалось, дорогая боль. Забирай с собой километры шагов и меньше забот. Встречи за год до того. Знаешь, было лучше, ко всему нас приводили случаи. Снова тут тучи, тут не так лучше. Просто мимо просили, верили в силу и пили день ото дня. Ни свет, ни заря. Глаза у тебя горят, да. Когда там весна, где дыма завеса, словно снова. Хорошая мелодичная музыка. И картинки хорошие. И что-то он мне напоминает чем-то от любви никуда не деться. Макса Коржа или Коржа, как мне сделали замечание. Песня для нас играла минорную терцию. От моего стука в дверь она словит ступор на день. А что же делать теперь? День тебе не день. По контрасту идей сколько прошло уже дней. Мне нужное время, проверь, забей на проблемы. Есть ведь куча идей. Снова понедельника мы снова сели в нашем. В нашем доме живет любовь. Снова называл истерикой. Ну и что? Я знаю, что все заживет. Новости мне не неси, ты отпусти. Загорим, ты там на двоих. Делим дни и горим. Мы будем лететь с тобой, где наша мечта там любовь. Мы будем смотреть далеко и не будем падать тут и так высоко. Мы будем лететь с тобой. Желаю всем, кто смотрит меня, вот такую любовь, чтобы было вместе просто сидеть и было хорошо. А что касается песни, что я сказала, что он похож чем-то на Макса Коржа, а думаю, то ли он тоже белорус, как-то вот у них такая фраза отрывистая, очень сильно похожая. И это вот как бы речь такая своеобразная. Возможно, это вот чисто белорусская. Но, может, я ошибаюсь. А вот, мне понравилась песня, мне понравилась картинка. Я рада, что у вас есть такие песни, а не только негатив и какие-то там бойни друг друга убивают и т.д. и т.п. или дерутся или оскорбляют. Побольше бы таких песен про любовь, про красивые виды, про красивые отношения. И пусть у вас это все будет в настоящей жизни.